Я принес первую зарплату 300 рублей 40 копеек. И принесли ее домой. Я хотел 40 копеек спрятать. Думаю, на мороженое. Так. А потом подумал, ну неужели отец мне эти 40 копеек не отдаст? Я принес все. 300 рублей, красные были десятки, и 40 копеек. И положил на стол. Отец не мог их считать. Он был совсем неграмотный. Он так, говорит, Дада, вот дали зарплату, что танцую в ансамбле. Вот за то, что ты танцуешь, тебе дали такие деньги. Да. Он так их тронул. Такие деньги дали за танцы. Да. Поведи мне, где их дали. Собрал. Пришли мы, а там бухгалтер была чеченка, Комета ее звали. Доченька, скажите, вы эти деньги давали моему сыну? Она считает. Дали, султан. 300 рублей 40 копеек он платил час тому назад. А за что? Ну, он так танцует. Доченька, почему мы плохо живем, я тебе скажу. Я пахал, косил земли царские. Никогда такие деньги в руках у меня не было. А семью воспитал и всех, по-моему, нормально. Вот почему у нас плохо. Вот таким козлам, что прыгают, дают такие деньги. А кто работает, тому не дают. Вот почему у нас плохо.